Пыши нам аноним. Э, расскажите, пожалуйста, при случае, как вы начали Церковь Победа. Как э, мы начали Церковь Победы»? О моменте принятия. Какими были первые шаги? Церковь Победа. Как началось? Богу мне говорил, начинать Церковь Победа еще в 1989 году. Но я думаю, много кто слышали сейчас еще не родились в то время. И я был против. Потому что я считал, что это неразумно, глупая идея, вообще никак не. Я ценил слово из обстоятельств, которые были тогда. Этого делать никогда нельзя. Я не знал, что распадется Советский Союз, появится Украина, появится другое. А Бог все это видел. Когда Бог что-то просит, надо согласиться, потому что Он знает наперед все, что впереди. В 90-м году я поехал в Упсалу на конференцию. Возле меня сел человек. Я сказал Богу, я начну церковь, если, если он даст мне деньги. В конечном итоге я так просил. И человек мне говорит, слушай, Генри, ты никого не знаешь в Киеве, кто собирается начинать церковь? Я говорю, нет, не знаю никого. Проходит время, а в конце он говорит, слушай, не ты случайно должен начинать церковь? И в конечном итоге мы договорились, он передал деньги, и в конце 92-го года мы сделали евангелизации на Святошину. Это в Киеве есть такое метро. И церковь началась. И этот американец приехал в Киев, он дал деньги, он был евангелистом, он был уже пенсионером, пастор, который когда-то был евангелистом, пастор, провел два собрания, ему не понравилось, что мы хлопали руками, танцевали, но он деньги отдал, от, Сделал евангелизации, фотографии свои и уехал. И вот церковь победа таким образом началась. Дякую. Очень интересная история. Как мы видим, это было очень давно. Да, в 1992 году, в декабре. А официальная регистрация мы получили в 1993 году.